Кстати, стоимость данной модели вообще составляет 10 миллионов рублей. Ну, всем привет, вы на канале Toy House, и сегодня у меня очень интересная модель, дилерская, от компании ПАО КамАЗ. Видите, все, логотипчики везде присутствуют. Масштаб 1.43. И это у нас самосвал 6595. Индекс 2 означает, что это у нас будет полноприводный КамАЗ с формулой колесной 6х6. Модельчика у нас идет в коробке и, соответственно, удерживается все пластиковым блистером. Вообще, как бы производитель ПАО КамАЗ делает довольно-таки хорошие модели. У меня есть в коллекции несколько от этого производителя. Ну, соответственно, они, конечно же, сделаны наверняка в Китае будут. Но, тем не менее, проработка у них очень такая прям хорошая. И, кстати, обратите внимание, вот первое, что увидел, еще модель в блистере, но вот здесь сделана такая вот маленькая ручка. Если вы знаете, для чего она нужна, пишите комментарии, буду рад услышать ваше мнение. Итак, торжественное открытие. Вот такой вот потрясающий красавец. Очень, на самом деле, здоровская модель получилась, классная детализация. Сейчас мы ее более детально все рассмотрим. Ну вот, предлагаю вам посмотреть вот так вот на круге, как это выглядит, чтобы полностью со всех сторон вы могли сразу оценить данную модель. И, кстати, стоимость данной модели вообще составляет 10 миллионов рублей. Ну, не модельки, а именно настоящего автомобиля. Такой вот, если новенький КамАЗ вы хотите приобрести, это будет 10 миллионов рублей. А может быть, уже сейчас цены поменялись, может быть, это даже будет и дороже. У данной модели у нас поднимается кузов, задняя крышка тоже откидывается, и откидывается кабина. На кабине мы видим большой логотип, надпись, соответственно, КамАЗ. Это все в штамповке, логотип сам КамАЗ присутствует на решетке. И посмотрите, у данной модели самое что классное, и что мне прям понравилось, и вот я захотел купить, это есть сеточки на фарах. Вот прям как у настоящего реально автомобиля. Противотуманные фары у нас также идут вот в сеточках, видите, закрыты они сетками. И это, кстати, не просто декоративный элемент. Вы знаете, для чего он нужен по факту? Ведь эти грузовики, они работают в довольно сложных условиях, в каких-нибудь карьерах, либо еще разные грузы возят. Ну и чтобы вот какими-то камнями, либо еще чем-то, да, эти фары не поразбивались, потому что там же все-таки наверняка все это летит, пылит, соответственно, дорог нету, камни вылетают. И, в общем-то, в целях, так сказать, разумности ставят, соответственно, сетки на данные грузовики. Внутри кабины у нас выглядит вот таким вот образом. Два места. Ну, руль, соответственно. Приборная панель. В целом неплохо. Кстати, данные КамАЗы у нас, кстати, еще бывают настоящие со спальниками, но я таких, если честно, не встречал. Почему-то очень редко встретишь именно КамАЗ на дорогах. Почему-то встречаются одни китайские самосвалы, а вот такие КамАЗики прям попадаются, очень-очень редко. Я не знаю, с чем это связано. Зеркала у нас идут из жесткого пластика, дворники у нас также пластиковые. Есть вот такие вот ступенечки для пассажира и водителя, соответственно. Воздухозаборники, имитация зеркала, да, присутствует, но просто покрашено серебряным цветом. Соответственно, бак у настоящего автомобиля, он на 400 литров. Запасное колесо с резиновой покрышкой. Давайте откинем. Вот так вот откидывается у нас. И, соответственно, что мы здесь можем увидеть? Так. Синий это у нас что, наверное, раздатка идет. Вот она синим цветом выделена. Ну и нижняя часть, да, сразу. Мост передний. Тут у нас тоже раздатка, да, вот эта вот часть. А, это у нас коробка, извиняюсь, да, это у нас коробка, раздатка у нас вот здесь находится. Значит, у нас тут два моста также. Колеса задние спаренные идут. И, кстати, колеса у нас идут с расшивкой. Ну, небольшой. Надпись у нас. Ого, Якохама. Ничего себе, не Кама, а уже Якохама. А размерность какая?
Что-то непонятно. Не вижу размерность. Вернее, она есть там, но через камеру очень сложно ее прочитать. Прикольно, прикольно придумали. Якохамовская покрышка. Очень интересно. Давайте на эту сторону перейдем. Кстати, посмотрите, двигатель просто в обычном черном цвете. Так, кабина у нас, кстати, снимается. Можно снять и делать спокойный тюнинг. Выхлопная система, соответственно. А вот это вот, я думаю, как раз таки то, что мне писали мои подписчики. На втором канале я выкладывал и спрашивал вопрос, почему идет пар, когда едет самосвал, такой идет пар из кузова. И многие мне написали, что есть система подогревания кузова. И вот ее как раз таки мы здесь можем увидеть. Я так понимаю, вот это и есть подогрев кузова для того, чтобы груз у вас на морозах не застыл. То есть, если вы везете глину, к примеру, или даже ту же землю, она у вас пристынет к кузову, и когда вы начнете выгружать, соответственно, она не выпадет. А эта система, вот она как раз таки подогревание есть. Для чего вот эта ручка сделана, я не знаю, пишите комментарии. По всему борту у нас идет светоотражающая линия, да, желтенькая вот она, можем видеть. Это у нас, ну, для того, чтобы грузовик был более заметен на трассе. Так, кстати говоря, вот почему-то с дворниками прям беда. Не доклеили дворничек. Антенночка на крыше, имитация люка. Задняя часть выглядит вот так вот. Оптика у нас пластиковая, ну, имитация стекла, соответственно. Есть место под фаркоп, я так понимаю, может какой-то прицепчик таскать, наверное, но не факт. Так, что еще тут интересного? Ну, вообще интересная модель, достойная в коллекцию, считаю. Мне прям нравится. Мост неповоротный, сразу могу сказать. И из металла. Какие же у нас элементы из металла? Получается, кабина металл, а все остальное, ребята, пластик идет. Все остальное пластик. Ну, ничего не поделаешь. В целом-то так-то зачетный аппарат на самом деле. Мне нравится. Дворничек мы поправим. Тюнинг не знаю, буду делать, нет. Но пока в коробочке буду хранить. Моделька классная. 5-е поколение КамАЗ К5. Стоимость, кстати, начинается от 4000, можно купить, ну и доходит до 6-6,5 тысяч. Есть еще 4-мостовый, я не стал брать, мне больше хотелось вот такой вот взять, именно 6-мостовый. На кузове у нас присутствует еще вот такой вот элемент, я не знаю тоже, что это такое. В общем-то, ну, вот такая система поднимания. Вот настолько открывается. Прям шикарный, ровный прокат на самом деле. В общем, классная модель, зачетная. Жду от вас обратной связи. Пишите комментарии, ставьте лайки, если понравилась модель. Ну и подписывайтесь на канал, если вдруг еще не подписались. Все, с вас лайкос, с меня видос. Всем пока и всем самое главное, конечно же, добра.